Get Movies. Канал для всей семьи. Солнышко проснулось, новый день на дворе. Сколько надо нового узнать детворе. Малышарики! Малышарики! Приходите поскорее, малышарики. Ничего такого-то, что нос не дорос. Главное про все на свете выдать вопрос. Подрастайте поскорее, малышарики! Барашек-ромашек. Здравствуй, пандочка. Здравствуйте. Что ты делаешь? Цветочек жалею, ему жарко. Да, сегодня очень жарко. Хочешь помочь цветочку? Хочу. Тогда нужно его полить водичкой. Ну вот, сейчас быстро твоему цветочку поможем. Нужно набрать воду... В совочек! В совочек? Ну ладно. Надо еще водички! Раскрылся! Ой, а другим цветочкам тоже жарко. И что же теперь делать? Полить все цветочки. Много, а я одна. Да, интересно. А из чего можно полить все цветочки? Из чего? Слишком большое. Совсем дырявое. Лейка! Правильно, пандочка. Лейка будет в самый раз. Ой, извини. Хорошо. Что, барашек, теперь не жарко? Теперь не жарко. Барашек, ты тоже цветочек. В этой панамке он настоящий барашек-ромашек. Цветы. Сажаем семечко в землю и поливаем. Посмотри, какое чудо. Ла-ла-ла. Вырос словно ниоткуда. Ла-ла-ла. Маленький зеленый стебелек, а на нем дрожа от ветра. Ла-ла-ла. Появился незаметно. Ла-ла-ла. Маленький застенчивый листок. Лепесток, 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 вот и вырос наш цветок. На окне у Машки белые ромашки, на окне у Тани лилии в стакане, на окне у Розы розы и мимозы. А теперь, дружочек, ты назови любимые цветы. Крошек, кем ты нарядился? Я цветок, ромашка. И мы цветочки. Я розочка. А я Василёк. А вместе мы букет. Красный цвет, белый цвет, синий цвет, желтый цвет, получается букет. Okay.
Весь новый день на дворе. Сколько надо нового узнать детворе. Малышарики! Малышарики! Приходите поскорее, малышарики. Ничего такого-то, что нос не дорос. Главное про все на свете выдать вопрос. Малышарики! Малышарики! Подрастайте поскорее, малышарики! Находка. Привет! Здравствуйте, малыши! Травка маленькая. Да, ежик, совсем маленькая. Только что появилась. Весна пришла. Весна? Весна! Да, после зимы приходит весна. Природа просыпается, на деревьях распускаются листики, а на земле вырастают цветочки! Да, пандочка, цветочки. А еще весной возвращаются птицы. А кто это? Уточки. Пандочка. Да, ежик. А кто это? Это мячик? Нет, малыши, это не мячик. А что? Это яйцо. Яйцо? Из этого яйца появится на свет птенчик, маленький утенок. Но нужно обязательно вернуть его домой, в гнездо. А где оно? Уточки вьют гнезда из веток и прячут их в траве. В траве! Идем искать! Где же гнездо? О, еще мячик. О, нет, яйцо. И много веточек. Гнездо! Молодцы, малыши! Скоро из этих яиц вылупятся два маленьких утенка. Вот так теплее! И тебе так теплее! Как же хорошо весной! Весна! Пандочка, снимай лыжи! Весна пришла! Ура! Тает снег, тает снег, и сосульки тают. С юга птицы домой снова прилетают. Там, где ухала метель, нынче цокает копель, и повсюду лужи. В лужах птицы кружат. Снег растает. Малыши, что же мы возьмем с собой на прогулку? Я кораблик! И я кораблик! И я тоже! Кораблик? Да! Ха-ха! Тянет солнышко луч прямо к нам в окошко. Под окошком поет мартовская кошка. И береза, и сосна пробудились ото сна. Значит, к нам пришла. Значит, к нам пришла весна.
Солнышко проснулось, новый день на дворе. Сколько надо нового узнать детворе. Малышарики, малышарики, приходите поскорее, малышарики. Ничего такого-то, что нос не дорос. Главное про все на свете выдать вопрос. Малышарики, малышарики, подрастайте поскорее, малышарики. Дом для рыбки. Здравствуйте, малыши! Чем занимаетесь? Здравствуйте! Озеро делаем! Свое озеро? Хорошо придумали. Ага, придумали! Нужно еще чуть-чуть! Еще капельку! Ёжик, в твоё ведёрко попала рыбка. Ничего себе! Крошик, рыбка! Малыши, надо бы выпустить рыбку в озеро. Выпустим! В наше озеро! У рыбки новый дом. Еще рыбка! Да, прыгай! Кажется, рыбке не очень весело в вашем озере. Не весело? Надо с ней поиграть! Вот. Играй, рыбка! Не играет! Рыбка хочет кушать. Приятного аппетита! Рыбка, ну не грусти. Малыши, а может рыбка соскучилась по своему озеру? О-о, рыбкино озеро такое большое! Рыбка там заблудится! А у нас не заблудится. И мы ей петь будем. Ага! Ла-ла-ла! Рыбка, ла-ла-ла! Ла-ла-ла-ла! Рыбка, улыбнись! Совсем загрустила наша рыбка. Что же теперь делать? Ой, рыбкины подружки такие веселые. Надо отпустить рыбку домой. Пока, рыбка! До свидания! Хорошо дома, уютно и есть с кем поиграть. Особенно если ты маленькая рыбка, а твой дом целое озеро. Рыбы. Малыши, что это вы делаете? Рыбку. У нее есть хвост и плавники. Все правильно. В океане или в море, или в озере большом, или в речке быстротечкой рыбам очень хорошо. Рыбы машут плавниками, рыбы двигают хвостами. Представляешь, дорогой, рыбы дышат под водой. Ой, ой, ой. Малыши, а вы знаете, что в море есть много необычных рыб? Какая носатая рыба. Это рыба-пила. Ой, полосатая, как зебра. Правильно, Нюшенька. Эта рыба так и называется. Рыба-зебра. А я свою рыбку придумал. Рыба-лопатка. Крошик, ты настоящий фантазер. Очень смешная рыба получилась. В океане или в море, или в озере большом, или в речке быстротечке рыбам очень хорошо. Рыбы плавают туда, рыбы плавают сюда, а над рыбами, под рыбами, вокруг одна вода. Да, да, да. Рыбы машут плавниками, рыбы двигают хвостами и губами шевелят, что-то нам сказать хотят. Что-то нам сказать хотят. Рыбы, эти рыбы, если б говорить могли бы.
Солнышко проснулось, новый день на дворе. Сколько надо нового узнать детворе. Малышарики! Малышарики! Приходите поскорее, малышарики. Ничего такого-то, что нос не дорос. Главное про все на свете выдать вопрос. Малышарики! Малышарики! Подрастайте поскорее, малышарики! Брызгалки. Здравствуй, ёжик. Здравствуйте. Решил поиграть с водой сегодня? Буду купать пингвина. Прекрасная идея. Пингвины очень любят купаться, особенно в холодной воде. Мало, надо еще. Здравствуй, пандочка. Привет. Здравствуй, крошик. Попался! Ой! Пил! Ёжик. А я в домике! Я в домике! Не попала, не попала! Ой, кончилось! Теперь не достать. Ого. Тебе не холодно? Нет. А почему ему не холодно? Наверное, ежик хорошо закалялся. Как закалялся? Ну, например, гулял на свежем воздухе, обливался холодной водой. Обливался? Водой? Ёжик, мы тоже хотим, как ты, закаляться. Нашим пингвинятам никакой холод не страшен. Спасибо за закалки. И ёжику. Закаливание. Малыши, как называется ваша игра? А мы не играем, мы закаляемся. Мы на воздухе, на свежем погуляем от души, потому как все прогулки для здоровья хороши. Хороши, ха, хороши, хороши, не забудьте, малыши. Будем здоровей, будем веселей, будем. О болезнях навсегда забудем. Барашек, что это ты построил? Это ледовик. А ручки у тебя не замерзли? Не-а. А в водичке покупаться – это дело хоть куда. Ведь полезно очень, братцы, для здоровья вода. Окунайся, обливайся, закаляйся, не чихай. Вместе с нами эту песню подпевай. Будем здоровей, будем. Будем веселей, будем. Силы все свои скорее разбудим. О болезнях навсегда забудем. Будем. Ха-ха-ха!
Солнышко проснулось, новый день на дворе. Сколько надо нового узнать детворе. Малышарики! Малышарики! Приходите поскорее, малышарики. Ничего такого-то, что нос не дорос. Главное про все на свете выдать вопрос. Малышарики! Малышарики! Подрастайте поскорее, малышарики! Снег. Здравствуйте, малыши! Как вы здесь оказались? Здравствуйте! Привет! Мы приехали гулять! На улице! Ой! Совочек пропал. А почему все такое белое? Потому что наступила зима, и все укрыло снегом. Снег! Пандочка пропала. Надо пандочку найти. Пандочка нашлась! И совочек нашелся. Как здорово кататься на снегу. Кататься. Какой гладкий пол! Пандочка, это лед. Вчера тут была лужа, но от холода она замерзла и стала скользкой. Опять пандочка пропала. Она не пропала, она застряла. Страшно-пристрашно! Нравится зима! Какие вы молодцы, малыши! И весело погуляли, и друг другу помогли. И со снегом познакомились. Зима. Ёжик, какое время года самое холодное? Зима, конечно! Вот зима пришла, ура! Стало белым все с утра. И деревья, и машины, и, конечно, детвора. Снег идет, бежит, летит. Снег хрустит, скрипит, блестит. Снег работать не устал, и весь мир сугробом стал. Я зимой помогаю Нюшеньке. Вот. Барашек, а ты почему ничего не делаешь? Я делаю. Встречаю Новый год. И пусть холод, пи-пи-пи, оставляем мы следы. Чем на свете все белее, тем ребятам веселее. Ведь зима одна забава, лишь оденься потеплее. Снег идет, бежит, летит. Снег хрустит, скрипит, блестит. Снег работать не устал, и весь мир сугробом стал. А мы гуляем, ды-ды-ды, оставляем мы следы. А мы гуляем, ды-ды-ды, оставляем мы следы, ды-ды-ды.
Солнышко проснулось, новый день на дворе. Сколько надо нового узнать детворе. Малышарики! Малышарики! Приходите поскорее, малышарики. Ничего такого-то, что нос не дорос. Главное про все на свете выдать вопрос. Малышарики! Малышарики! Подрастайте поскорее, малышарики! Бабочки. Здравствуйте, малыши. Привет. Привет. Решили поиграть на свежем воздухе? Ага, мы гулять идем. Да! Бандочка, как здорово ты умеешь прыгать! Ага, а еще крутиться! И вот так! Замечательно! Да, места на улице вдоволь. И попрыгать можно, и побегать хорошенько. Не то что дома. Может быть, позовешь друзей? Ага! Пойдем прыгать! Прыгать? Нет, я не прыгаю! Я бабочка! Вот, и вот так. Ой, пойдем прыгать, ежик! Нет, я рисую. Так, их, вот. О. Кажется, наша попрыгунья что-то задумала. Что это? Вот я тебе помогаю. Цветочки. Ого! Ёжик, ты тоже бабочка? Нет, я кузнечик. Цветочный лук, две бабочки и кузнечик-попрыгунчик. Хорошая получилась игра, подвижная. Да! Подвижные игры. Поиграем? Здесь? Нет, на улице. Мы попрыгаем, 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 как мячик. Ну-ка прыг, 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 прыг. И как зайчик развеселый по тропинке мы поскачем. Ножкой дрыг, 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 дрыг. Вверх тормашки, вниз тормашки. Прятки, бегалки, пятнашки. Это любят делать все на свете. Те и эти, те и эти. Непоседливые дети. Понравилось на улице, малыши? Да! Да! Кто выше всех прыгал? Я! Кто быстрее всех бегал? Я! Кто дальше всех мячик кидал? Я! А кто же тогда лучше всех поиграл? А мы попрыгаем, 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 как мячик. Ну-ка прыг, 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 прыг. И как зайчик развеселый по тропинке мы поскачем. Ножки дрыг, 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 дрыг. Вверх тормашки, вниз тормашки. Прятки, бегалки, пятнашки. Невозможно усидеть, если ты веселый деть.